Всем большой привет! Вы снова у меня на канале. Зовут меня Геннадий. Продолжаем восстанавливать Passat B3. Сегодня у нас вот такая вот неприятность. Проблема с рулевой. То есть, когда рулем мы крутим, получается такое, как будто перескакивание через что-то. Как будто что-то идет несоосно. Крестовины я снимал. Все нормально. Небольшой стук в руле. Вот такая вот болтанка. Надо будет туда тоже залезть, посмотреть, что там может быть подреставрировать. Потому что на кочках это, во-первых, стучит, а во-вторых, ну, опять же, у нас получается та же несоосность работы этих карданных валов. Вот такие вот дела. Сейчас будем разбирать руль и смотреть, что не так. Снимаем бибиколку, отсоединяем провода. Один от самой верхней этой крышки, второй провод вот от этой крышки. Вот, стоит тут все очень просто, проблем никаких. На 24 откручиваем гайку, все, сдергиваем руль. Надо будет вот этот контакт подлечить. Это у нас сигнал, чтобы вы знали. Он сильно подизношен. Это я в том году видел, но как-то было не до того. Но вот самый интересный момент. Я этого еще не видел. Берите на заметку. Износилось контактное кольцо. И сюда забили банку от пива. Да. Вот это, да. В общем, надо будет это как-то, какое-то колечко изготовить. Так-то неинтересно мне. Ну, как вариант, вот видите, кто-то придумал. Банка от пива. Это даже не банка от пива. Это какая-то крышка от какой-то банки. Вот тут уплотнение такое обрезиненное. Шедевр. И раскручиваем кожух и движемся дальше. Отключили все провода от замка, от переключателей. Открутили здесь болт, который у нас держит замок. И вся эта конструкция у нас вынимается целиком. Вот это место, где у нас происходит какое-то трение. То есть здесь должна быть какая-то втулочка. Берем головку на 20, пару удлинителей. И выбиваем нафиг эту втулку. Ну, в общем, здесь у нас подшипник вот такого плана. И он развалился. А из-за того, что он развалился, у нас получались эти осевые смещения. Отсюда стук и отсюда эти перепрыгивания. Ну, я так думаю. Ура! Пришел новый подшипник. Но радость была недолгой. Вот это старый. Вот это новый. Тридцать 37. 34. И внутри также почти 22. А здесь почти 20. Так, итак, какие у нас варианты? Ну, вариант первый. Проточить наружную обойму на токарном станке, я думаю, можно будет. Миллиметр на сторону. Все получится. А внутрь вытащить втулочку. Ну, тоже миллиметр на сторону получится. И вариант 2. Я вот этот подшипник не работал, скорее всего, ну,
стучал из-за того, что там просто тупо не хватало шариков. Думаю, что их будет мало. То есть вот эти шарики просто вложить в эту обойму. Опять все застегнуть и поставить на место. Сейчас помоем, уложим шарики и соберем этот подшипник. Отмыли. Потом берем пинцет. Смазываем, конечно. И переставляем шарики. Так, сейчас защелкнем на место внутреннюю обойму. И у нас готовый подшипник. То есть подшипник можно было не покупать. Просто отмыть, найти шарики по размеру, поставить их туда. И все было бы good. Так как с обоймами здесь ничего не случится. Все-таки это не колесный подшипник. И вращается тут крайне мало. С очень небольшими скоростями. Вот, собственно, и все. Поставить подшипник на место проблем вообще никаких не составляет. Длинный винт. 2 гайки и 2 шайбы. Хотя можно там забить и молотком. Не очень удобно, там места не так много для размаха. Но тем не менее можно. Но у меня винт есть. Значит, мы просто туда его задавим. Теперь вставляем ось. Все собрал правильно, все закрутил, все затянул. Болтанка осталась. До меня дошло, в чем дело. Вот здесь имеется пружина, и она должна давить на внутреннюю обойму подшипника. Если она давить не будет, то этот подшипник не будет работать. Он придуман вот таким образом. Похож на ступичный двухрядный подшипник. То есть, если подшипник стянут, то он работает. Если он не стянут, то внутренняя обойма просто будет болтаться. Может быть, здесь раньше что-то было? Не знаю. Сейчас я сюда подложу под пружину вот такую вот шайбу. Вытащил шайбу из полипропилена. Внутри 20. Поверху не знаю. 30, наверное. Не замерял, неважно. Главное, чтобы не проваливалась пружина. И чтобы она при сжатии давила на внутреннюю обойму подшипника. Посмотрим, уберется ли этот люфт. Если не уберется, я придумаю какой-нибудь другой подшипник. Как и ожидалось, шайба помогла. Люфт у нас ушел. И стук тоже. Вот если сильно болтать, небольшой он, конечно, есть. Но это совсем не то, что было. Но он есть и на верхнем подшипнике. Видимо, так задумано, что небольшой люфтик есть. Так, рулиться стало гораздо лучше, но небольшое закусывание все равно есть. Но я думаю, что это перетянутая рейка. До этого мы тоже дойдем. Пока что я всем доволен. Контакт подлечил. Контактное кольцо поставил медное. Так как там ушей нету, загибать не за что, я его просто приклеил на герметик. Раз с этим вопросом все устаканилось, то заодно поменяем и правую подушку двигателя. А то у нас тут очень большая вибрация на холостых по салону, как вибромассажер. Если обороты двигателя увеличить, там газульку нажать, то
вибромассажер пропадает, а на холостых, как в дизеле. Операция несложная, поэтому специально по этому случаю видео снимать не хотелось. Уместим в одно кино. Погнали. Двигатель 2Е имеет 3 подушки. Одна у нас вот там стоит. Это левая подушка. Одна вот здесь вот центральная подушка. И одна вон там вот сзади. Но для этого нужно тут кое-что разобрать, чтобы до нее долезть. Вот. Две эти подушки я уже поменял, потому что, во-первых, тут было близко. А во-вторых, передняя подушка была порвана. Вот. Теперь, когда работает двигатель, с этой стороны вроде как все тихо. А с правой стороны мы ощущаем такую тряску. Поэтому сейчас поменяем подушку, покажу, как это делается. Хотя, наверное, подобные видео на YouTube есть. Ну, почему бы и мне не показать. Может, что-то у меня будет лучше рассказано или показано. Ну, не знаю. Каждый автор как бы все по-своему доносит. Подушка вот такого плана. Вот ее номер. Ну, говорят, Китай. Ну, вроде как ничего. Она, скорее всего, гидравлическая. Я так думаю. Ну, как ее ставить, понятно. Вот здесь у нас 3 болта восьмерка. Это у нас к двигателю прикручивается. А вот эти 2 десятки, это у нас будет подрамник. Снимаем эту приемную трубу и лезем вон туда. Так, тут я уже воздухом все очистил, чтобы 2 болта я точно вижу. Один, наверное, будет под этим разъемом. Это разъем у нас лямбда-зонд. Вот этот болтик, он у нас и болтик, и шпилька. Теперь откручиваем этих 3 болта, домкратим мотор и лезем вниз. 2 болта без проблем, а 3-й болт я отсюда не откручу. Тот подогрев воздуха нам мешает, так что вперед вниз. С ямы тоже я бы не сказал, что слишком удобно крутить, но если руки не очень толстые, то все получится. Так, те болты подкрутили, теперь вот 2 болта на 10, ну ключ на 17. Тот, конечно, стоит не очень удобно, надо было бы снять колесо. Было бы лучше, но я его не снял. Значит, будем крутить так. Вот домкрат под двигатель. И вот наша подушка. Вот так она выглядит. Есть небольшая разница. Поэтому у меня правая сторона мотора немножко ниже была. Все, пойдем ставить новую. Так, подушку на место повесил. Вот я сначала решил натравить верхние восьмерки. Вот все 3 болта я натравил. Теперь будем медленно опускать и попадать в эти 2 болта. Сначала вот этот, а потом тот, потому что там большой зазор. Для установки подушки все-таки колесо решил снять. Так гораздо удобнее. Хотя тоже места маловато, но гораздо удобнее. Надо было снимать сразу и не мучиться. Нижние болты я затянул до предела. Верхние пока не буду. Сейчас заведу машину, протрясу. Если все будет устраивать, может быть, даже прокачусь. И отпущу переднюю подушку, вот эту. Верхний болт. Ну, потому что когда она устанавливалась, та подушка стояла криво. Ну, она была ниже. Сейчас все это протрясется, станет на свои места, и можно будет затягивать. Ну вот, совсем другое дело. Буратино лежит как полено. Ровно, не дрыкается, не брызгается. Ну все, на этом можно заканчивать. Спасибо за внимание. Спасибо, что были со мной.
Если было что-то полезное, палец вверх. Бесполезное, палец вниз. В общем, всем здоровья, счастья и бабла. Пока, ребята. Ты заходи, если что.